Доброго времени суток, дорогие друзья! Иногда мы и не подозреваем, что кто-то уже к нам едет, кто-то уже стучит в нашу дверь, и эти события происходят как бы параллельно с нашей жизнью, и мы об этом даже не подозреваем. Но иногда нам хочется быть уверенным в завтрашнем дне, то есть хотя бы немножечко спрогнозировать, как мы его проведем. И вот в этих целях мы используем расклад, который называется «стучит», «гремит», «дверь открывает», «на порог вступает», что побеспокоит и что вас успокоит. Вот этот расклад сегодня мы и будем смотреть. А для того, чтобы вы определили, что эта информация подходит именно для вас, послушайте внимательно сигнификацию, то есть предварительный расклад, который покажет, в каких энергиях вы находитесь. А я напоминаю, что вы можете поддержать это видео лайком, комментарием, поделиться этим видео со своими знакомыми в других социальных сетях или удивить автора донатом. А мы начинаем. Кто же вы человек, который смотрит этот расклад? Как вашу энергию видят карты Таро? Вы человек, который находится сейчас на выборе. И выбираете вы между родными, любимыми людьми и работой, возможно. Вот, кто-то выбирает между женой и мамой, кто-то выбирает между двумя партнерами, которые ему предстоят. То есть они уже есть в вашем поле, и вы выбираете, сравниваете их. У нас всегда в жизни есть выбор, то есть плоды здесь уже изображены на дереве, видите? Поэтому вот вы выбираете. Также наступила светлая полоса в вашей жизни. Карта Солнца. Солнце– это прояснение. Прояснение обстоятельств вот этих, связанных с этими людьми, которых вы выбираете. Вы думаете, оставлять их в вашей жизни, нет, приглашать или нет. Ну, каждому свое. Карта Солнца говорит о вашем исцелении и о хорошем здоровье. Также она говорит о долголетии. Также это карта хорошего брака, то есть брака, в котором довольны все. Изобилия, которое приходит в вашу жизнь, и достатка. Вы видите также изображенных на этой карте близнецов, и это говорит о том, что в вашей семье будут довольны дети, или у кого-то может появиться как новорожденный ребенок, если это для вас важно. Но это может быть не только ваш ребенок, если вы уже в возрасте, это может быть и внук, и правнук. Вот. А также по этой карте может появиться выросший сын, взрослый, который где-то был на обучении, может приехать и вас очень обрадовать. Также по этой карте вашей жизни может появиться мужчина, если это для вас важно. То есть человек, который полностью изменит вашу жизнь. Это будет настолько огромная перемена, радость большая, что вы надолго измените свою жизнь благодаря этому событию. Ну, карта показывает нам короля Пентаклей. Если мужчина, то это вы. Хороший бизнесмен, хороший отец, человек, у которого есть деньги, есть собственность, есть запасы, человек, который уверен и спокоен в завтрашнем дне, он уже успокоился, потому что это не совсем молодой человек, уже это человек средних лет. Вот. Если вы женщина, то, возможно, такой мужчина находится с вами рядом или может появиться в вашей жизни по предыдущей карте Солнца. Для некоторых этот человек, которого вы можете встретить на работе. Вот, может быть вашим учителем, наставником. Также карта говорит о новом деле, которое вы можете организовать, и о том, что вы будете какие-то знания получать, зарабатывать деньги.
будете заниматься ручным трудом, и этот ручной труд будет поднимать вас на более высокую ступень развития в этом мире. То есть вы будете достигать больших результатов, и это вам будет нравиться. По карте тройки пентаклей успешно люди сдают экзамены, вот, изучают языки, получают новые знания, они получают награду за свой труд, как говорится, и, возможно, проходят посвящение, если вы являетесь поклонником какого-то учения. Вот. Но следующая карта говорит, что, возможно, у вас сейчас кризис продолжается. То есть кризис этот может быть как на работе, так и в личной жизни. Также это может быть и физическое состояние вашего тела, состояние вашего здоровья. То есть, ну вот, отсутствие чего-то в вашей жизни может на вашем пороге может появиться человек из прошлого, человек, который не поставил точку в ваших отношениях. Это может быть или человек помоложе, или человек, который менее организован, чем вы. Он может отличаться как бы, ну, некультурным поведением своим, манерами. Вот этот человек может постучать в вашу дверь, но во всяком случае он собирается это сделать. И если это произойдет или произошло, то даже мысль о том, что это может произойти, она вас расстраивает. Потому что вот там, где вы сейчас хорошо, а там, где было с этим человеком, было недостаточно хорошо. То есть, возможно, вот этот кризис, который показывают, это был в отношениях с этим человеком, который для вас был недостаточно хорош. Возможно, он за вами наблюдал из-за угла, видите, потому что он понимал все, человек мудрый. Он понимал, что он для вас недостаточно хорош. Возможно, была разница в возрасте, помоложе был человек, или просто он не обладал таким жизненным опытом, как вы. И ему оставалось просто наблюдать за вами. И в конце концов вы переехали, не поставив точку, и этот человек остался в растерянности и не знал, как же ему дальше жить, потому что ну, он возлагал надежды. А вы поднялись, вы стали в энергиях императрицы, то есть это мягкая энергия управления. Если вы мужчина, то вы понимаете, что это мягкая энергия управления, если вы кем-то или чем-то управляете. Также это главная женщина в вашей жизни, если вы мужчина или женщина. То есть в вашей жизни могла появиться главная женщина. Если вы женщина, то это вы. Вы сами взяли управление своей жизнью в свои руки и начали развивать свои таланты. Вы человек творческий, вы очень кропотливо заботились о своих детях. Также по этой карте проходит беременность для некоторых. Вот. А для некоторых это просто изобилие, достаток, состояние, когда вы расширяете свои возможности. И вас действительно, ну, затянул, скажем так, быт, материальная сторона этой жизни. То есть вы очень много получили в этой области. Получили и даже где-то чрезмерно получили. Но это вас отвлекало от творчества. Все, что вы вкладывали в свое тело, да, это важно, но это забирало все ваши силы, вот, и время, и вы очень устали. И, скорее всего, здесь человек взял все обязанности на себя в какой-то области. И да, вы лучше других, вы показали всем, что вы на высоте, что вы конкурентно способны, вот, но это не радовало вас. То есть эта ситуация вас не радовала, да, с одной стороны, вам это нравилось, это тешило ваше самолюбие, то, что вы как бы находитесь на высоте, что вы не хуже других.
Но с другой стороны, карта говорит о том, что вы ушли от этого. Вы ушли от этого, и Вселенная все равно дает вам возможности, несмотря на то, что вы будете работать, не будете работать. Вселенная все равно дает вам шанс. Шанс быть в изобилии, шанс выздороветь, шанс на богатый брак, шанс на обеспеченное будущее. Вы можете получить большие деньги, вот такую поддержку от высших сил. И если вы правильно используете эту возможность, то карты говорят, что вы долго будете в изобилии и достатке. И долгожителем можете стать, потому что у вас будут ресурсы. Карта Туза Пентаклей самая счастливая. Видите, карта в колоде, которая дает огромные возможности в вашей жизни к продвижению и к получению шикарного результата. Но еще раз говорю, это карта, которая медленная очень, и все зависит от того, насколько быстро вы будете реализовывать полученные возможности. Чем быстрее, тем лучше. То есть она говорит, не сиди на месте, под лежачий камень вода не течет. Действуй. Ну, вот такая ваша сигнификация. Если вы себя узнали, если эта ситуация была в вашей жизни, значит, этот расклад действительно для вас. А мы сегодня будем смотреть, что же вам стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает, кто или что вас побеспокоит и кто или что вас успокоит. Итак, кто или что к вам стучит, гремит, двери открывает. Стучит. А стучит к вам опять туз жезлов. Это новые возможности. То есть к вам стучит энергия, которую вы можете употребить. Но здесь выходит карта тройки мечей. То есть если вы будете слишком много думать, то это будет во вред, как говорится. То есть это карта человека неуверенного. И также карта магического влияния. То есть какая-то третья сила может оказывать влияние на вас. Но это также могут быть все явления, которые происходят в воздухе. Но здесь изображены металлические предметы, которые перемещаются в воздухе. И эта ситуация влияет на ваше мировосприятие, на ваше сердце, как вы видите. То есть делает дырки в ауре. Вам это не нравится. То есть какие-то явления, которые будут происходить в воздухе, они могут повлиять на вас. Но следующая карта говорит, что влияние это как бы не повлияет на ваше творчество. То есть если вы занимаетесь каким-то делом, то это дело будет успешно развиваться, и вы будете продвигаться в жизни этой, благополучно развиваться, сил у вас будет хватать, и вы будете смотреть даже за моря, за океаны, видите. То есть если вы работаете в интернете, то ваш бизнес может находиться даже за морями, за океанами. Вот так. И легко преодолевать ваши мысли будут, легко преодолевать эти расстояния. Такие шансы есть. Гремит. А гремит ситуация выбора. Вот опять это же выбора ситуация, которая была в сигнификации. То есть вам придется выбирать. Выбирать между родными людьми и любимыми. Между мамой и любимым или между мамой и любимой, если мужчина смотрит. Или между любимым человеком и работой. То есть выбор придется осуществить. Но здесь говорится о том, что вы проходите трансформацию, то есть меняется ваша жизнь, за вами наблюдают. И вот это наблюдение людей
менее грамотных, помоложе. То есть это будет, за вами будут наблюдать, как вы меняетесь, какой выбор вы делаете, потому что людей это интересует. Двери открывает. А двери открывает какая-то ситуация энергообмена. То есть есть человек, который вам не ровня, или вы не ровня этому человеку, даже два видите. И с одним из этих людей вы будете совершать, вот здесь вот с одним совершать энергообмен. Но здесь человек дает деньги. Возможно, это дает в долг, а возможно, забирает в долг. То есть за что-то вам придется заплатить. И есть человек, который нуждается в помощи, но он ее пока что ожидает. В каком положении будете вы, в каком положении из этих трех персонажей, это вам решать. Или вы будете в образе мецената, то есть человека, дающего, одаривающего других. Или вы будете в образе человека, принимающего. То есть, ну, это ситуация, которую нужно решить. То есть вы должны решить какую-то ситуацию и поступить правильно. Правильно распределить свои финансы. Потому что если неправильно вложите свои финансы, то потом долго ожидать, э, пока у вас появятся новые. Понимаете? Поэтому не нужно спешить в этой ситуации, а нужно подумать. То есть мы смотрим, двери открывает. Двери открывает вам вот такой меценат. То есть он пригласит вас, возможно, на какое-то мероприятие. Также дверь открывать можете вы сами и уйти из предыдущих отношений. Уйти от состояния праздности. То есть это уход от состояния, которое уже вам мешает жить. И дверь вам открывает вот такая верховная жрица, женщина знающая, обладающая тайными знаниями. Да, возможно, с этой женщиной вам придется совершить энергообмен, потому что если вы обратитесь за помощью к какой-нибудь ведающей женщине, то за ее работу нужно платить. Если вы не заплатите деньгами, значит, Вселенная заберет эту плату чем-то другим, но вы об этом должны понимать. А возможно, вам дверь открывает ситуация, когда вы будете очень чувствительны к окружающему миру, и вы сами почувствуете, от кого вам нужно уйти, с кем вам нужно взаимодействовать, кого вам нужно одарить своим вниманием, какие новости вам нужно принимать к сердцу, а какие не нужно принимать. То есть в любом случае здесь человек, который обладает прекрасной интуицией, знаниями, которые находятся внутри вас, и вы сами решаете, как вам дальше жить. Но ваше слово и ваша мысль– это ваши инструменты, и вы должны понимать, что думать надо правильно, и правильно нужно выстраивать свое будущее. Все в ваших руках. То есть, если вы подумали, то сразу это и может произойти в вашей жизни. Вот. Раньше была такая практика для людей, у которых возникали проблемы с памятью. И практика заключалась в том, чтобы сразу делать то, о чем подумал. Вот подумал, сделал, подумал, сделал. Видите, здесь подумал и сразу сделал. И тогда у человека значительно улучшались когнитивные возможности, возможности памяти. Смотрим дальше. Кто или что на порог ступает? Кто или что вас побеспокоит? И кто или что вас успокоит? А на порог к вам ступает женщина постарше. Женщина, которая обладает властью и работает в государственных органах. Это может быть
врач, учитель. Также это может быть женщина, которая сама за рулем. Это может быть полицейский, военный, врач, да. И вот с этой женщиной было какое-то взаимодействие у вас, она пыталась вас использовать, эта женщина. То есть за свою работу она действительно хотела получить деньги. И вот сейчас ситуация с этой женщиной завершается. То есть вы получаете вознаграждение от этой женщины. Возможно, эта женщина как-то связана с вашим выбором. То есть мы с вами говорили о том, что вам придется выбирать между отношениями с любимыми людьми и с родными. Потому что очень часто родные люди стоят на пути наших отношений. И нам нужно принимать решение, кому уделять больше внимания, кому меньше, кого слушать больше, а кого не нужно больше слушать. То есть здесь говорится о том, что женщину постарше, это может быть даже ваша мама, тетя, старшая сестра, что э, состояние, когда вы были использованы этим человеком, это время уже прошло, то есть это уходит. Ваша вот эта вот зависимость от человека этого постарше, да, возможно, это родственница, возможно, и отношения у вас очень хорошие были, дружественные, но эта ситуация, когда вы проходили уроки именно с этим человеком, она пришла к завершению. Вот она завершается, и вы получаете какое-то вознаграждение за то, что вы столько времени своей жизни, так сказать, уделили этому человеку, вот этой женщине постарше. То есть, возможно, завершается этот период взаимодействия с этой женщиной. Вот. Карта перехода на новый уровень. Возможно, эта женщина переходит на новый уровень. Такое также бывает. Вот. Что вас побеспокоит? А вот здесь прямо так и говорится. Что побеспокоит? Какая-то активная ситуация, связанная или с погодой. Видите, здесь разрушение здания какого-то. Вот. Или это хирургическое вмешательство, может быть, действительно. И вы не знаете, какой может быть результат. То есть ситуация, в которой неизвестен результат. И вам приходится выбирать. Вот. Вот это так. Да, ситуация, видите, очень тяжелая и давно длится. Возможно, это состояние вашего тела. Тело, видите, может быть подвергнуто воздействию извне, воздействию какой-то силы. Возможно, вы избавляетесь от вредных привычек или выходите действительно на связь с более высокими вибрациями. То есть из более низких вибраций переходите в более высокие вибрации благодаря силе своей мысли. То есть у вас рядом ангел-хранитель, и это ситуация, когда вы становитесь целителем душ и тел. То есть вы становитесь человеком, который проводит более высокие вибрации. И вот эта ситуация может вас побеспокоить, потому что все новое мы принимаем на место старого. То есть нужно освободить место от старого, избавиться для того, чтобы в вашу жизнь пришло что-то новое. Вот. Возможно, у вас появится божественный наставник.
или ангел-хранитель будет более проявлен в вашей жизни. Но ангел проявляется только если вы его об этом будете просить. Что же вас успокоит? А вас успокоит ситуация победы. Когда вы будете на коне, когда вы сможете совладать с вот этими своими энергиями, которые действительно двигают прогресс, как говорится. Вас успокоит какое-то движение, возможно, поездка. Для кого-то это командировка даже за границу поездка. Это будет счастливое, судьбоносное, так сказать, явление в вашей жизни. То есть колесо фортуны говорит о том, что в вашей жизни присутствует движение. И это движение, видите, очень активное, и это движение победителя, то есть вы достигнете какой-то высоты, какого-то результата, люди будут вас уважать, люди будут смотреть на вас с восхищением, но это также зависть. То есть вот эти ваши успехи жизненные, когда вы так многого достигли в жизни, они способствуют появлению у людей зависти. Вот. Ну, зависть почему? Видите, опять я достаю эту же карту, потому что вы окажетесь перед шансом жить в изобилии и достатке. Вот что-то уходит из вашей жизни, вот та женщина уходит, и у вас появляется шанс жить в изобилии и достатке, потому что какие-то деньги вы туда отдавали этой женщине на поддержание ее, так сказать, жизнедеятельности. А теперь все эти ресурсы, все эти деньги, так сказать, они будут принадлежать лично вам. Вот этот весь семейный ресурс, он идет в ваши руки. И от вас теперь зависит, как вы будете дальше жить, как вы сможете распорядиться этими возможностями, ценными бумагами, ценными знаниями или деньгами. Вот, во что, в какую сторону вы себя направите, там и будет у вас грандиозный успех. А он действительно грандиозный, то есть мечты исполняются. О чем вы долго мечтали, это все исполняется в вашей жизни. И я вас поздравляю. На этой счастливой ноте я завершаю наш расклад, потому что карта Туза Пентаклей самая счастливая карта, которая есть в этой колоде. Она вам выпала сегодня 2 раза. Поэтому шанс обязательно придет в вашу жизнь, наступит белая полоса, вы будете очень довольны. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Если есть возможность, присылайте донаты. Буду очень рада. До новых встреч.